Зритель мой, здравствуй! Сегодня о самом главном и интересном, о человеческой жизни мы поговорим с филологом от Бога и судьбы, преподавателем Дальневосточного федерального университета Татьяной Панченко. Татьяна Федоровна, здравствуйте. Когда сказал про филолога Добрый от Бога вечер. и судьбы, вы улыбнулись. Да. Что, не согласны со мной? Ну, это как-то высоко, это так сразу Ну, ко многому правда. обязывает. Ну, это правда вы такой есть. Что про вас говорят студенты, если бы вы знали? Не знаю. Очень, Что говорят студенты, очень не хорошо о знаю. вас отзываются. Я рада. А скажите честно, вы волнуетесь сейчас или нет? Да, да. От чего волноваться? Не знаю. А когда вы в кафедру? А когда преподаю, не волнуюсь совершенно. Или хоть какая аудитория? Хоть какая аудитория. Учительская аудитория, студенческая аудитория, ученическая аудитория. Совершенно не волнуюсь. А бывает вопрос какой-нибудь? Бывает. Но я как-то привыкла так всегда честно отвечать. Если я не знаю ответ на вопрос, я честно скажу, что я сегодня не могу на этот вопрос ответить. Но у меня есть предположение. Вот, если я его уточню, я могу ответить завтра. Панченко Татьяна Федоровна родилась в 1955 году в городе Дальнегорске, тогда Тетюхи. В 1973 году окончила среднюю школу и поступила в ДВГУ на отделение русского языка и литературы филологического факультета. На 5-м курсе начала работать в школе учителем русского языка и литературы. После получения диплома продолжила работать в той же школе, где вскоре была назначена организатором внеклассной воспитательной работы, позже заместителем директора по учебно-воспитательной работе. В 1989 году избрана по конкурсу на преподавательскую работу в Дальневосточный государственный, ныне федеральный университет. В 1997 году защитила кандидатскую диссертацию, в 2002 получила научное звание доцента. С 1997 по 2017 год преподавала русский язык и литературу в колледже ДВФУ. С 2009 года входит в состав экспертов государственной итоговой аттестации по русскому языку и литературе. В настоящее время доцент кафедры русского языка и литературы Восточного института Школы региональных и международных исследований ДВФУ, председатель региональной предметно-методической комиссии Всероссийской олимпиады школьников по литературе и Олимпиады «Океан знаний». Автор более 110 научных и учебно-методических печатных работ, в том числе более 30 учебно-методических пособий. Активно сотрудничает с Азиатско-Тихоокеанской ассоциацией преподавателей русского языка и литературы «АТАПРЯЛ». Участвует во всемирной образовательной акции «Тотальный диктант». Замужем, имеет 2 сыновей и 1 внука. А когда девочка Таня впервые почувствовала любовь, интерес к слову? Ой, вообще хороший вопрос. Мы как-то встречались на вечере встречи с выпускниками со своими, с одноклассниками. И одна одноклассница, она на Украине жила долгое время, потом возвращалась, потом опять уезжала. И она сразу сказала, когда мы только стали представляться, кто есть кто чего достиг, она сразу сказала: ну, мы сразу знали, что ты будешь учительницей. Я говорю: а как это? Вот откуда вы знали? Дело в том, что комплекс отличника, он меня не минул. Я его пережила, я его испытала, я училась отлично, все предметы у меня отлично, мне очень трудно было выбрать. А учительница математики обожала меня, я ее тоже любила. Не только математика. Математика, да. Она считала, что если я буду хорошим математиком, то я буду их любить, продолжать любить литературу. А если я буду учителем литературы, то я уже как бы меньше буду внимания уделять математике. Учительница биологии и химии, она думала, что я буду вот где-то в генетике работать, например. Я лучше всех решала всякие генетические задачки. Я до сих пор понимаю, что такое гетерозиготный по рецессивному признаку, например. Меня некоторые так говорят: по математике я легко могу сказать, что такое логарифм и как решить там квадратное уравнение, например, там, квадратного трехчлена. В последний год, в 10 классе, я занималась на подготовительных курсах при МГУ имени Ломоносова на экономическом факультете. Ну, просто папа так хотел, чтобы я имела такую женскую, как он считает, специальность, чтобы всегда была. Вот. И я училась на экономическом факультете МГУ. Вот. А потом поступила на филфак, потому что я как-то сама поняла, что филология – это объединяющая дисциплина.
И чем бы я ни занималась, что бы я ни знала, мне оно всегда пригодится именно вот в филологической области. И я так сейчас и студентов учу, говорю, знаний лишних не бывает. Это вам кажется сейчас, что вам это не нужно. На самом деле вам это очень даже понадобится, вы даже не знаете, когда. А где ваше детство прошло? Дальнегорске. Дальнегорске? Дальнегорске, да. Я Детство там каким родилась. было? Счастливым или трудным? Ну да, нет, мы я такая из обеспеченной семьи. Родители были у меня оба маркшейдеры, папа и мама. Они работали в горно-металлургическом комбинате. Вот, комбинат финансировался отдельной строкой из Министерства цветной металлургии, тогда такая была. Достаток в семье был. В семье было только 2 детей, я и брат, который младше меня на год. Мы каждый год практически путешествовали. Ну, родители не жалели денег на то, чтобы вот какой-то... Я Владивосток не знала, например, в школьные свои годы, или плохо, так скажем, плохо знала. А мы потому что ездили все время вот в европейскую часть. Ну, там те города я знала уже лучше. А вы рано читать научились? Ой, да я вот у мамы сколько раз спрашивала, мама, когда я научилась читать? Мне казалось, что я рано. Она говорит, да нет, вроде как, ну, только перед школой, как будто А бы вам перед кажется, школой. что вы Мне всегда кажется, что я умели? всегда умела читать. И вот у меня внук сейчас, и он тоже рано научился читать. И я смотрю, то думаю, ну надо же, может быть, наша как бы традиция. Ну, у меня и муж читающий, понимаете, он мой одноклассник. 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 Вот, он читающий, может быть, даже читающий в какой-то А мере не трудно всю больше жизнь меня. прожить с одноклассником? Вот вы его там 10 лет знали. И еще сколько лет живете уже с ним в браке? 39. 39. Вот это итого 49 лет. Да. Да. Не трудно? Ну, нет, не сложно, не трудно. сложно. Если любишь человека. И знаете, он просто какой-то такой надежный, такой вот он преданный, верный, ну как вот мы скажем, да, он такой понимающий, он очень много, как говорится, помогает мне. Если бы не он, у меня бы не было, наверное, такой активной общественной моей профессиональной муж кто деятельности. у вас по профессии? А он судоводитель, но когда у нас родились дети друг за другом, вас один мальчик погодки? и другой погодки, между ними год и месяц разница, вот, и я ему сказала, вахту сдал, он говорит, вахту принял, с морем мы завязали. А первые уроки учителя Панченко помните? Страшное было время, ну почему? Боялась очень сильно. Боялась как-то детей. Хотя мне казалось, Вы что же я... начинали со школы? Да. Я начинала на 5 курсе. Тогда у нас было очень как бы так просто. Игорь Алексеевич Илюшин был у нас деканом. Вызвал меня и сказал, так, ты у нас отличница, а тут в 65-й школе нет учителя русского языка и литературы. Все, поезжай и будешь работать. Я говорю, так у меня же практика. Он говорит, у тебя практика с утра, а там требуется работать с обеда. И директор прямо чуть ли там обнимала меня, целовала, милая моя, у тебя сегодня 5 уроков. Я говорю, как 5 уроков? Какие классы? Она говорит, там 4 Г и 5 Г. Все нормально. Я говорю, дайте хоть посмотреть, по какому учебнику занимаемся, какой план. Там в журнале все написано, не переживай. И вот я пока бегала, оформлялась, там заявление написать, там заверить, там отдать, туда принести. И я обломила каблук. У меня такие большие были высокие каблуки на итальянских туфлях. Я обломила каблук. И я пришла мальчишка идет по рекреации. Я говорю, мальчик, где труды? Где кабинет трудов? Он говорит, там, где библиотека. Другого спрашиваю, где библиотека? Да где труды? Третьего, где труды, где библиотека, где столовая? Ну, короче, иду в какое-то Нашли. направлении по запаху. Пришла, там Сергей Александрович. Прихожу, Трудовик. говорю, да. Самый рукастый в школе кто? Говорю, Сергей Трудовик. Александрович, дорогой, выручайте. Сегодня 5 уроков, у меня каблук обломился. Он потом говорил, Березин Сергей Александрович, тоже Царство Небесное уже нет. А он говорит, ну, странно, девчонка молодая меня знает, а я ее не знаю. Почему? Ну и вот, и у меня были вот разные дети. 4-й это сейчас как бы 5 класс, да, а который был 5-й это сейчас по сегодняшней нумерации это 6 класс. Но они были с характером, они были очень хорошие, я их до сих пор помню. И Ладу Серую, и Димку Белого. У меня Надо смешные же, а. такие фамилии были, да. И когда возникли какие-то там конфликты с пограничными странами, ну, вы знаете, о чем я говорю, мальчик сказал, я эту страну писать с большой буквы не буду. И принципиально писал ее с маленькой буквы, да. Вот, получал 4, но писал принципиально с маленькой буквы. А вы можете быть строгой, вы Да. можете быть категоричной, вы Да. можете требовать и не спускать свои требования. Да. И с учителями так могу, и со студентами так могу, и с А в каких учениками так случаях вы могла. можете проявить свою категоричность и характер, что называется? Наверное, в каких-то
нравственных моментах, прежде всего. Я не терплю, когда кто-то делает, там, не знаю, фактические ошибки. Когда начинают интерпретацию текста превращать в интертрепацию. Вот это я Хорошо. этому категорически противлюсь. И я всегда хочу, чтобы это было сложно, чтобы само понимание смысла произведения, чтобы оно воспринималось и самим учителем, и потом, соответственно, учеником, если он несет, или студентом, да, который вот начинает там где-то себя показывать в каких-то там научных работах, чтобы он это понимал, что художественное произведение – это сложно построенное целое. Если ты прочитал и закрыл книжку, это не филолог. Филологу никогда ничего не понятно с первого раза. Есть у нас такой прием перечтения. То есть погружение в тему, в проблему начинается после перечитывания. Когда ты сначала читаешь как простой, наивный, мы называем наивный читатель. Наивный читатель. У нас, конечно, наш наив читательский, он осложнен сразу уже анализом, но это просто уже много опыта. А вот когда читаешь незнакомое произведение, и студенты вот знакомятся впервые там, с зарубежной литературой или с каким-то произведением русской литературы классической, которую они не знали, сначала читаем, поддаваясь обаянию слова. Вот. А потом, когда они говорят, ой, ну это ж так просто, говорю, стоп, маленький вопросик. Вот студентам первого курса. Ребята, а легко ли вообще вот определить время и пространство в художественном произведении? Конечно. Я говорю, хорошо. Ну вот стихотворение Пушкина «Анчар», знаете, да, учили наизусть. Молодцы. Где происходит действие? Он говорит, в пустыне. Я говорю, замечательно. Читаем вторую строфу. Природа жаждущих степей его в день гнева породила. Может, в степи? Так, задумались. Может, в степи? Читаем дальше. В четвертой строфе к нему и птица не летит, и тигр не идет. И я так останавливаюсь и говорю, а что, тигры водятся у нас в степи или в пустыне? Нет, там лев есть пустынный, да? Лев да, там. да. Так, а где тигры? А, ну это уже какая-то тайга. Это что, другая природно-климатическая зона? Другая. Это где происходит? В пустыне, в степи, Вот в тайге? Нет. Читаем дальше. Вторую часть начали читать. Принес и ослабел, и лег под сводом шалаша на лыки, и умер бедный раб у ног непобедимого владыки. Лыка. Это что такое? Ну, Липа. объясняем. Да, длинная кора Липовая, дерева, которую да. драли с мягких пород деревьев. Это липа, это верба, да, тальник. Плели циновки, плели корзинки, плели лапти. И что? Липы у нас что, растут там, где тигры? Липы у нас растут в пустыне, в степи? Разложили вы. А где же происходит действие? А где же происходит действие? Время и пространство – это категории, которые есть в любом произведении. А где происходит действие? Возвращаемся к началу. Анчар, как грозный часовой, стоит один во всей Вселенной. Вот и все. Вы во Вселенной. Все, ответили. Понятно. На вашей странице в соцсетях я прочитал фразу Александра Фадеева, вы процитировали, «Надо жить и исполнять свои обязанности». Ой, это для меня просто путеводная нить. Путеводная нить? Путеводная нить. Вот, Несмотря ни на что, надо несмотря жить. ни на что. Вот очень тяжелый у меня был прошлый год, да, я вам говорила, мама, значит, у меня ушла из этого мира. Она долго до этого жила у меня. Ну и после всех этих скорбных дней надо жить и исполнять А где свои взять обязанности. силы, когда их нету? Чтобы зайти, чтобы они ж не знают, что у вас умерла мама, им это неинтересно. Надо зайти с улыбкой, с прической, на каблучках и дать им того, чего порой нету здесь. Долг, любовь к детям какая-то, вот все равно ответственность, что, но если не ты, то кто? Знаете, есть у Василь Быков, военные повести, да, в Сотникове, у него есть такая фраза: «Если не будем учить мы, будут оболванивать они». Вот мне всегда... Как точно. Я уже хочу... Как точно и актуально. Актуально. Говорят, что вы любите и знаете поэзию Маяковского. Знаю, люблю. Ну, знаете, Маяковский говорит, я себя под Лениным чищу, чтобы плыть в революцию дальше. Я боюсь этих строчек тысячи, как мальчишкой боишься фальши, да? Вот я себя иногда проверяю Маяковским. Получается, что я действительно осенизатор и водовоз, ну, школой мобилизованный и призванный. Знаете? Вот, поэтому Маяковский мне нравится. А Он мне чем нравится? Он своей... для многих труден. Да, он мне нравится своей такой нравственной честностью. Он очень рано повзрослел. Когда мы со студентами знакомимся, я им рассказываю о городе Багдаде, там, в нескольких километрах от Кутаиси, где он родился, о гимназии, где он учился, об отце его, леснике,
который, Владимир Константинович, который был безупречно нравственный человек, от какой-то случайной занозы нарыв пошел и умер. Когда он был, Владимир, и еще сестры Люда и Оля, да, и он как бы стал единственным мужчиной в семье, вот, и он за всех их отвечал. Вот. И мне как-то вот это, я первая тоже в семье, да, поэтому мне всегда говорили, ты старшая, там, ты должна, там, помоги. Вот вот многие в этом телезрители, кто знает Маяковского, Маяковского я возразят, скажут, ты запутался, он и Вероника Полонская, и Лиля Брик, и дочка в Америке, нравственный человек. Ну как, И суицид, как поэт, и- ну как поэту без любви? Ведь можно же и Пушкина тогда таким образом тоже с парохода современности, извините меня, скинуть, сказать, вот Дон Жуанский список, 100-я была Наталья Гончарова, там, предположим, да? Вот. Не в этом же дело, а дело в том, что вот мы же изучаем не биографию, когда филологи, они изучают не биографию, они изучают его поэтику, да, изучаем творчество. Ну, хотите, прочитаю стихотворение Прочитайте. Маяковского? Я хотел вас попросить об этом, конечно. Ну вот возьму одно из советское, из рассоветских, да, называется «Разговор на Одесском рейде двух десантных судов. Красная Абхазия и Советский Дагестан. Перья, облака, закат расканарейки. Опускайся, южной ночи гнет. Пара пароходов говорит на рейде. То один моргнет, а то другой моргнет. Напрягаю я морщины лба, красный раз погаснет и зеленый. Может быть, любовная мольба? Может быть, ревнует обозленный? Может, просит? Красная Абхазия, говорит советский Дагестан. Я устал один по морю лазая. Подойди сюда и рядом встань. А в ответ коварная она: как-нибудь один живи и грейся. Я теперь по мачте влюблена в серый Коминтерн трехтрубный крейсер. Все вы бабы трясогузки и канальи, что ей крейсер дылда и пачку. Протрубил и снова засигналил. Кто-нибудь пришлите табачку, скучно здесь, нехорошо и мокро. Здесь от скуки отсыреет и броня. Спит земля на Черноморский округ, синь слезищу, морем оброня. Ну это ж трагедия. Ну это ж трагедия. Понимаете? Надо уметь читать. Вы умеете читать Маяковского. Это просто... Ну, я не только Маяковского, еще и Гоголя умею читать, когда дети говорят, так интересно Гоголя, мы ничего не поняли. Я говорю, что надо уметь А читать. кто вас этому научил? Не знаю. Скажите честно, Татьяна Федоровна, а вы о смерти думаете? Ну вот когда мама была, мы с ней часто разговаривали о смерти. В каком смысле? Вот эти печальные дни, когда кто-то уходит, народ как-то собирается и совершенно по-другому смотрит на сегодняшний день, на себя самого. Начинает понимать, что нам отпущено очень мало, отрезок этот небольшой, что никто не может точно сказать, сколько Ни там. дня, ни часа никто не знает. Никто не знает. Как родиться, так и умереть, никто не знает, когда это все вот произойдет. Поэтому как-то надо быть внимательными друг к другу. То есть начинаются разговоры, вот как я уже, знаете, так размышляю, думаю, начинаются какие-то философские разговоры. Это о серьезности жизни. И когда так получалось, что уходили там наши коллеги, преподаватели университета, и их кремировали. И я раз была в крематории, второй раз была в крематории. И вот что-то меня прямо останавливает против вот кремации. И все. А что останавливает? Формализм. Я вижу, что у них заготовленный текст. На все случаи жизни они подставляют только мужское или женское, там, имя, отчество. Трек первый, трек второй. Однозначно. И никакой вот как бы такой душевности, никакого искреннего вот этого отношения к умершему, усопшему нет. И я это поделилась с мамой. Она говорит, ой, Таня, я так боялась тебе сказать, что вот ты меня не кремировала. А я ей говорю, мам, я тебя ни за что кремировать не буду. Исходя из того, что вот это вот я вижу. И я переживаю от того, что, ну, нет здесь вот души. Нет, мы маму не кремировали. Она здесь у меня умерла, можно сказать, на руках. Отвезли ее в Дальнегорск. Положили там же, где папа и брат, в одной оградке. Вот, и я думаю, она нам благодарна была. И большие поминки такие провели. Мне потом директор школы сказала, очень было тепло на твоих поминках, вот мама
очень было тепло. А вы думаете, там за чертой что-то или кто-то есть? Вы знаете, я думаю, даже уверена, что есть. Есть. Знаете почему? Когда я была студенткой 3-го курса, я попала в сильную аварию. Мне потом пришлось брать год академического отпуска. У меня все лицо было разбито. Автодорожка? Да. Это была очень большая 30 декабря авария. Я ехала на Новый год, я ехала домой. А тогда в Дальнегор, чтобы уехать, надо было покупать билет в поезд, автобус. И надо было сразу покупать здесь поезд и тут же покупать автобус. Но на автобус билетов не было, и я поехала без билета. Поэтому там я бегала, носилась в этой Новочугуевке. Ну, короче говоря, села на кавалеровский автобус, и он попал в аварию. МАЗ большим кузовом врезался. Я сидела на 3-м сиденье, и вот в наш этот угол, а я уснула. И вот так вот, как все упало, мне на левую сторону все меня припечатало. Все то, что на мне, зубы, нос, лицо, это все мне сделали. Это все мне поднимали, у меня ничего не было. И вот, когда я еще в беспамятстве лежала, я как бы это все видела. Как будто я видела, что меня везут. Себя со стороны? Да. Поэтому я как бы верю, что там есть. Почему? Вот организм наш такой могучий, он устроен так, что человек хочет жить в любых условиях. И выживаемость, Всегда. Выживаемость неимоверная. неимоверная. Он хочет жить. Я помню, когда я очнулась на 3-й сутки, захотела есть. А тут приехали мои родители. Мама сразу ушла, она не смогла быть. А папа, я ему говорю: пап, дай зеркальце. Я посмотрю, а то выздоровлю. Потом даже не буду знать, какая я была. И он мне из сумки моей вытаскивает зеркальце. Я так обвела лицо размером с подушку. Вот такой величины лицо, отек страшный, все везде течет, все разбито, все зашито, все заклеено. И если бы не они, то я бы, может быть, и не выжила. Потом я захотела есть, а мне принесли на тумбочку, поставили за кроватью. А я не могу ни рукой, ни головой. Лежишь вот так вот 21 день на спине. И когда переворачиваешь голову, так как будто, знаешь, так кисель бух в одну сторону в кастрюле. Татьяна Федоровна, дорогая, вот для женщины... Поэтому жить надо. Мы рождаемся для жизни, для понимаете? жизни. Я и детям тоже говорю, когда они друг с другом начинали, там, например, маленькие, драться, я говорила: да что вы, дети, мама так старалась, чтобы вы жили. Надо жить, надо любить друг друга. Что такое для женщины выжить и преодолеть, когда у тебя, извините, разбитое лицо? Да лучше бы ноги были разбитые, чисто психологически. Ну, да. Вот когда тебя собирают еще, и слава богу, собрали. Да. Вот где вы взяли силы вот и здесь жить? Наверное, трудно, и слезы были, Трудно, и все слезы, было. да. Не хотела не учиться, ничего делать, потому что мне сказали: это нельзя, это нельзя, это нельзя, это нельзя, это. Жениться, рожать детей, учиться нельзя. Ничего нельзя нельзя, делать. да. Нельзя жить. Ну, Характер? это иногда Это бывает. характер, Это Татьяна иногда Федоровна? бывает, да, что вот. Вот вопреки. Угу. Это Я характер. сказала: ну, значит, можно, значит, буду. Ну и все. И я спустилась на курс младше, и я была первая по распределению на этом курсе. И всё. И когда мне говорят иногда, сейчас такие товарищи, там, ну, медосмотр или что-то, ну, что такое, типа, нос некрасивый, надо сделать пластику, сейчас же все делают. Я говорю: знаете, это кому нечего делать, пускай делают. А у меня это Дело связано- 9. Там мне 25-е дело, не тоже Абсолютно. 9-е. Блиц-вопросы. Лежит. Вы чего-то боитесь в жизни? Бояться. За детей боюсь. Чехова или Толстой? Ну, Чехов. Это я по Чехову писала диссертацию все-таки. Это случайная неслучайность была у меня. Солженицын или Шолохов? Шолохов. Лермонтов или Пушкин? Ого, здесь нельзя выбрать. Здесь и Лермонтов, и Пушкин. Это разные. Конечно, в 12 лет у меня было предпочтение Лермонтова Пушкину. Сегодня А вот равноценно. Сейчас равноценно. И последний вопрос, Татьяна Федоровна. Чего хочется от жизни? От жизни. Жизни. Жить. Просто жить? Жить просто хочется жить, по-человечески жить, да, радоваться. Гаудамус и Гитур, да? Давайте будем радоваться. Спасибо, Потом, пока Татьяна мы Федоровна. молоды, а тут Спасибо всегда хочется за радоваться. ваши мысли и за вашу искренность. Спасибо. Это была Татьяна Панченко. Мы говорили о самом главном и интересном, о человеческой жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.